Всем добрый день. Вот изначально подготовил еще при этапе укладки ванной комнаты душевой, подготовил себе рабочую зону, теперь установка столешницы и монтаж фартука кухонного без каких-либо проблем. Все подготовлено, все заранее уложил, все, не надо никаких шлифовок, грязных работ. То есть у тебя все подготовлено было на черновом этапе и просто делаешь свою работу. Всем спасибо, планируйте все заранее и будет хорошая легкая работа.